France, ça c'est notre usine historique. À partir du mois prochain et dans 2 mois, ça sera uniquement la partie production qui sera ici. À Grasse, ça s'appellera les genêts, comme la fleur. Le genêt, c'est une fleur jaune qui a une odeur un peu mielleuse. Ça va être le nom de l'usine. On va pouvoir stocker les emballages, les commandes en attente, parce qu'ici, vous allez voir, il y a des commandes partout. On n'arrive plus à les gérer. Les bureaux, l'administration, ça s'appellera Natura. Et on est en train également de reconstruire de zéro notre usine de matières premières qui est dans la Drôme et qui s'appellera First Nat et qui devrait être prête après les travaux. En principe, c'est en fin d'année 2017. Donc là, les travaux, je crois qu'ils ont déjà commencé et on est en train de reconstruire complètement l'usine qui fait que de l'extraction de plantes, de lavande, etc. Donc là-bas, c'est les matières premières, fabrication de compos, stockage et administration. On aura 4 sites en France. Да, мы еще раз прошлись по департаментам, которые переедут, и еще для меня новая информация, что кроме всего прочего еще будет строиться с нуля просто. В конце этого года начинает строиться просто с самого начала производство, вернее, фабрика Аржевиля по производству душистых веществ, натуральных душистых веществ. Это тоже будет отдельное предприятие. У каждого будет свое название. Это остается Аржевиль. Натура будет комплекс, где будет находиться управление. Ля Жунес – это цветок такой желтый, не знаю, как перевести, потом найду. Это будет называться предприятие в Грасе, где будет складироваться все от сырья до упаковки, все, что не нужно в данный момент на производстве. И производство остается здесь. Итого будет 4 производственных центра. Donc c'est une année 2017 qui pour nous est vraiment très très importante. C'est l'année où on est en train d'étendre nos activités, de s'organiser pour pouvoir passer une étape supplémentaire. Donc, c'est une année très importante. И этот год для нас такой решающий, как в советские времена. Как и у нас, наверное. Мы наконец определились с планами, какое производство где будет размещено и как мы будем развиваться в ближайшем будущем. Tout le parc qu'on peut voir ici, quand on sera là-bas, on aura une vue d'ensemble. Il y avait uniquement, il y a plusieurs décennies, il y avait uniquement la partie chalet. Il n'y avait pas encore l'usine de fabrication, il n'y avait évidemment pas l'usine d'arômes alimentaires et c'était que de la distillation de fleurs. Donc on faisait ici cultiver tubéreuse, rose, jasmin principalement et on faisait uniquement de la distillation dans les années à partir de 1920, 1930, 1940. Вот. Фабрика, как самая, с чего началась компания Аржевиль? Вначале, вот вы видите, эти деревянные павильончики, это историческая часть компании. Когда-то она начиналась вот с того конца, и всего было 2 павильончика. И в то время Аржевиль занимался только производством, заготовкой растительного эфирно-масличного сырья. У нас тут есть лаванда, у нас тут есть роза, тубероса, жасмин. Tubéreuse, ouais, d'autres, mais c'était vraiment les trois fleurs les Это plus... были основные растения, региональные, они здесь перерабатывались. Это было начало деятельности предприятия. И долгое время это оставалось основным занятием фабрики, и только уже в начале 80-х Аржевиль настолько подрос и укрепился в своем знании и умении готовить, заготавливать сырье и готовить композиции, и уже перенаправили свою основную деятельность на производство композиции. Не только сырья, но именно композиции. Donc à l'époque, la société s'appelait pas Argeville, ça s'appelait Compagnie d'Argeville. Aujourd'hui, dans les environs, il n'y a quasiment plus de culture de ces plantes à parfum. Ça revient trop cher, les terrains sont trop rares, la pression immobilière fait que toutes ces fleurs-là, maintenant, on importe. On distille encore ici, mais les fleurs, maintenant, la source, ça vient d'Europe de l'Est, Égypte, Tunisie, Inde. Il reste encore quelques champs dans le pays de Grasse, mais ce sont des marques qui les utilisent pour leur propre fabrication, comme Chanel, par exemple, Apigoma. И со временем, как вы знаете, все в мире меняется. Если раньше все растения, которые мы перерабатывали, мы выращивали и собирали здесь, то сейчас, поскольку земля дорогая, все стремятся здесь строить жилые дома, а не производство, поэтому сократились поля, ну, в общем, совсем их почти нет, осталось немного полей в районе Граса. Все остальные растения завозятся из всех регионов
из Египта, из Европы, из Китая, из Америки, из Индии, отовсюду. Все завозится, перерабатывается по-прежнему здесь, но сырье импортное. Donc on va commencer à passer devant les chalets. Oui. On va leur donner blouse, lunettes. Идем экипироваться для того, чтобы идти на предприятие, на производство. А есть точный адрес этого места? У нас заблокировалась машина. Мы кого-то ждем, да, Яна? Ну, мы не ждем,